ты? Привал. А где скороход? Женился, поди. Седой, Агафошка сумочку приховал того офицеришки. На том месте, где мы царевых людишек живота лишили. Агафошка! О, что заржали как лошади? Знаете, кто нам попался? Скоро мы обогатимся так, что вам и не снилось. Царский пащенок нам попался. Да нам за него столько серебряных ефимок отвалят. Поможи нам, Господи. Нам пора. Дать уже идут за тобой. Значит так, господин офицер. Сегодня слушаем только меня. Сейчас идем до Вихры. Речка у нас тут такая есть. Там излучина. Она укроет там с 3 сторон. Шевелись, к обеду нагоним! Ну что, порох и пули есть в пистолях? Найдутся. Слушай сюда. Они обязательно пройдут здесь. Другой дороги у них нет. По моим подсчетам, их осталось 4. Я спрячусь. Он в той яме. Ты стреляй отсюда. Я же постараюсь, чтобы они даже не подошли к тебе. Запомнил, что нужно делать? Пошел я на свое место. Как звать-то тебя? Алексей, сын Петра. Ну хоть буду знать, кому свечку ставить.
Ну что, собака солдатская, отслужил ты свою царскую службу? Да за тебя никто теперь даже упокойницкую не отслужит. Сдохни, падла!